как мало их осталось на земле. Не ходят ноги и тревожат раны, и ночью курят, чтобы в страшном сне вновь не стреляли в них на поле брани. Мне хочется их каждого обнять, теплом душевным с ними поделиться. Была бы сила, чтобы время вспять. Но я не бог, война им снова снится. Пусть внукам не достанется война, и грязь ее потомков не коснется. Пусть курит бывший ротный старшина и слушает, как правнучек смеется.